Вот я разоединил шлицевую часть. Тут пишут, такая проблема есть. Они слизывают шлицы. Вот эту часть, допустим, я куплю и ставлю в нее эту часть, которая в коробку идет. Только тут шлицы, вон, бачишь, какие? Они остренькие такие уже. И там тоже не фонтан, вон. И оно там болталось все хорошо. Может искать сразу и вот эту часть, которая в коробку.